Всем привет, народ! С вами Матвей. И снова извиняюсь за то, что долгое время не выходило видео. Сегодня мы научимся менять шрифт в CSGO. А, точно, интро забыл. И вот что у нас получится в итоге. Весь шрифт будет заменен. Итак, для начала скачивайте папку, которая будет в описании. Потом переходите в Steam, ищите тут CSGO, нажимаете правую кнопку мыши, свойства. Дальше, локальные файлы, посмотреть локальные файлы. Дальше, CSGO, панорама, и тут папку fonts мы переименовываем в другую папку, то есть нижнее подчеркивание и дальше как угодно. Дальше, сюда перекидываем скачанную папку. Для следующего шага вам потребуется программа Notepad++. Ссылка на нее в описании. Запускаем установочный файл. Выбираете папку установки. Ничего не убираем. Нажимаем далее. И установить. Затем нам понадобится шрифт. Ссылка на сайт я оставлю в описании. Дальше нам понадобится шрифт. Его надо установить. Как это сделать? Нажимаем два раза по нашему шрифту. И в левом верхнем углу установить. У меня уже установлен. Надо запомнить имя шрифта. Тоже в левом верхнем углу. Мой шрифт называется New Zelig. Запоминаем. Дальше. Заходим в папку fonts. И устанавливаем шрифт, который внизу. У меня он тоже был установлен. Дальше. Четвертый шаг. Заходим в conf.d. Первый файл. Нажимаем PKM. Открыть с помощью. Выбрать другую программу. И тут либо в рекомендуемых программах, либо в других программах. Ищите Notepad++ и ставьте здесь галочку. Нажимаете ОК. Дальше, первый файл. На 21 строке выделяете. И под вкладкой опции замена. И здесь мы пишем название нашего шрифта. Мой шрифт. New Zelig. И так делаем в каждом файле. Нажимаем «Заменить все», закрываем и «Сохранить все». И так делаем с тремя файлами. Дальше на папку «Назад» и fonts.conf. Здесь мы ищем тоже название шрифта и тоже заменяем на тот, который у нас, на тот, который мы хотим. Дальше на 40-й строке вот это мы заменяем, меняем на тот, который у нас написано здесь. То есть мой шрифт называется New Zelig, но у меня написано тут Rus. У вас могут быть цифры. В общем, мы копируем то, что здесь у нас написано, и вставляем сюда, на 40-ю строку. И сохранить все. И все. Purchase your tracks today.